В ефірі радіо Запоріжжя розпочинається програма майстер-клас вироблена на державне замовлення з вами Олександр Пашненко. Нещодавно в Запоріжжі, в рамках кампанії Територія вільна від тютюну та алкоголю. Відбувся фінал Кубку Хортицького району з дворового футболу. Про організаційні моменти та власне про сам чемпіонат сьогодні і поговоримо з нашими гостями, представником ініціативної групи громадського об'єднання Самопоміч Дмитро Москаленком та тренером любительської команди Металург при 24-й школі міста Запоріжжя Сергієм Ковтоненко. Вітаю вас, шановне панство, в нашій студії. І перше запитання буде адресуватися вам, Дмитро, що спонукало створити такий чемпіонат. Изначально хотели провести просто чемпионат среди молодежи, арендовать профессиональное поле и провести чемпионат. Но потом уже во время обсуждений договорились о том, что еще лучше было бы это провести чемпионат в районе среди дворовых команд. Это, кстати, идею подала уже команда одна, которая у нас была первая записана, это Славутич. Вот так вот и появилась идея Даже потом дальше у нас появились уже планы на другие районы Которые в принципе пока еще не реализовались Но мы только вот закончили в Хортицком районе проводить чемпионат Самое главное это просто было вытащить молодежь, детей с дворов От распития алкогольных напитков, от сигарет Ну и от всего плохого, чего там можно научиться во дворах А лучше конечно чтобы они сорганизовались Ну и конечно как лично я считаю, то футбол это просто кузня лидеров, кузня, так сказать, активных, активных парней, которые, в принципе, вот смотрите, как футбольная команда, это группа людей, которые сами по себе уже как бы есть личностью, незаурядных таких. И представьте, то есть нужно как бы их всех организовывать. Я всегда говорю, что сложно не выиграть, а самое сложнее это хорошо проиграть. То есть проиграв нужно сберечь команду. Это тоже проявляют -то качества лидерские, то есть которые помогут молодым людям в дальнейшей жизни. Потому что жизнь в принципе взрослая, так футбол, когда есть поражения, есть выигрыши, то есть есть кто-то разочарованный, который хочет как бы потащить за собой людей с того хорошего, сказать, что мы занимаемся, наверное, не тем, мы проигрываем, то все. А вот эти лидерские качества, они проявятся во время футбола. Он как раз и может организовать после каждого проигрыша и настроить команду на дальнейшее участие в футболе. Такие люди всегда побеждают. Поэтому футбольный чемпионат – это опыт, который бы мы хотели бы дать людям, но мы рассказать его так бы не могли бы. Тут нужно, как бы, чтобы каждый пришел ты сам к этому. Поэтому такая была идея. Эти якости же и в других видах спорта, например, в гандболе або в баскетболе. Почему саме футбол? Во-первых, дворового гандбола в Запорожье нету. Есть дворовой футбол. Даже баскетбол как бы не так развит. А футбол это везде. То есть каждый из нас, вы, я, мы все играли в футбол, в детстве, во дворах, даже при минимальном количестве людей, 2-3 человека, это уже можно было организовать маленький поединок по футболу. Поэтому специалисты есть у нас. И есть поля, хоть какие-то, но в школах есть футбольные поля на открытом воздухе. Футбол это самый простой мяч, который мы предоставляли арбитров, судей. Ну, вот так вот, это самое распространенное. Цей чемпионат впервые отбывается в Запорожье. Насколько я знаю, среди дворовых команд, именно что так называлось, то это первый чемпионат в Запорожье, но не последний. У нас даже вот после первых матчей, когда мы начали их проводить, еще одна волна началась звонков. Команды уже посмотрев, как организовано все, хорошо организовано. Много команд пришло уже на саму игру, тоже звонили нам и говорили, а можно поучаствовать, а можно, можно. Мы всем говорили, что на этот чемпионат уже, конечно, нет, потому что уже были расставлены соперники, уже прошли даже первые матчи, то есть уже и шел, и шел в полуфинал. Но мы со всем пообещали, что мы постараемся, может быть, к осени опять организовать даже в Хортицком районе чемпионат. Ну и, конечно, когда мы будем организовывать в других районах, мы, конечно, им всем будем звонить, предлагать. Желание огромное. У нас было две недели Собирать команды в Хортицком районе вот и записалось 8 команд. Меня это удивило, честно сказать. И после первых матчей у нас еще есть десяток команд, которые только в Хортицком районе готовы прийти. А после финала я даже не представляю. Наверное, эта сумма может увеличиться ровно еще в 2-3 раза. Поэтому масштабы работ есть. Есть люди, которые хотят. Просто нужно заниматься, заниматься, заниматься. Почему самое в Хортицком районе? Первая команда, которая у нас появилась, с которой мы вот как раз и обсуждали саму концепцию футбола, проведения, она была с Хортицкого района, парни, но она была сборная, там не закреплена за какой-то школой. Поэтому мы бы стартовали с Хортицкого района, а там уже будем идти другими районами, будем заниматься. И какие наступные районы планируете озвучить до этого чемпионата? Я лично хотел бы, конечно, начать со спальных районов. Потому что, мне кажется, спальные районы самые обиженные у нас. Ну, мне так кажется. Поэтому мы, конечно, пошли бы в Коммунаровский район взяли бы Шевченковский, Кичкас заводской. В самую последнюю очередь мы, конечно, пришли бы в Орджоникидзовский и в Жертневый. Там, во-первых, находятся и школы, которые сами участвуют во многих чемпионатах, то есть там есть команды. А в спальных районах много людей работают, родители на заводах, дети дома, нечем заняться, и они как раз и попадают под влияние вот этого всего плохого. У нас же изначально это не просто провести футбол, а показать детям, что есть что-то другое, чем они могут заниматься, увлекаться, развлекаться и это не будет связано ни с алкоголем, ни с табаком, преступлениями и всем остальным. Поэтому мы этим и занимаемся. Конечно же, мы хотим привить и подготовить молодых парней к взрослой жизни таким футболом. Ответственности, организованности. Поэтому, конечно, мы начнем со спальных районов, а потом обязательно придем и в центр. А какие были вымоги до участников? возрастные, от 13 до 17 лет. Кстати, из-за вот такого перепада возраста были у нас интересные матчи, когда дети младшие выигрывали у старших. Потому что младшие приходили более собранней, они знали, что они будут играть со старшими, может быть, даже морально где-то себя подготовили к тому, что нужно просто играть, а победа как получится. А старшие приходили, например, на матч, зная, с кем они будут играть на следующий день, может быть, более расслабленными, я не знаю. Они думали, что уже победа будет их. Как организатор всегда присутствует на матчах. Я не знал, честно говоря, что будет такое удовольствие. Это эмоционально, это, это, энергия, это, ну, это класс. Это супер просто. Мне очень понравилось смотреть. Особенно матчи полуфинала и финала. Это захватывающе. Переживал. Были вроде бы и хорошие команды. В финале вообще сошлись две команды, которые мне нравились. Это получается команда Патриоты Украины и Металлург, которые тоже были вроде бы возрастом чуть меньше, но они тоже такие хорошие. Начиная с первого матча, они вот боролись, боролись, боролись по нас стоящему, Поэтому я получил огромное удовольствие. Как я думаю, все зрители, которые приходили, люди смотрели, наблюдали, получали огромное удовольствие. Что до регистрации? Как она происходила? Регистрация проходила по звонку. Мы давали объявления. Спасибо всем школам в Хортирском районе, которые разместили у себя на доске объявлений. Там были написаны телефоны. Нужно было звонить, звонить либо в офис громадского объединения «Самопомощь», либо конкретно там были указаны мобильные телефоны. То есть люди звонили, записывались. Мы предварительно им говорили даты, когда нужно прийти. Они приходили на открытие. Проводилась жеребьевка. Говорили, кто с кем играет, какие матчи. Ну, вот так вот все проходило. Че были в команде хлопцы, которые занимаются футболом профессионально? Ну, на мой взгляд, там большая половина, конечно, могла бы участвовать и в Кубке Украины. Вот у нас есть тренер. По поводу участников, насколько я знаю, металлурги Торпеда, два профессиональных клуба в городе. То есть такие, которые именно спецкласса не было. Есть такие, которые параллельно учатся в школах и параллельно туда ходят. Там во втором составе играть, в третьем составе. Такие были, да. Профессионалов не было. Были именно вот дворовые ребята. за какими правилами играли? За правилами футзалу або великого футбола? По площадке, как площади, как великий футбол, а уже, так, например, там, пас назад вратарю, там, сильно в ней игры не было. То есть больше как по мини-футболу. Кто был арбитром змагань? Они бывшие футболисты оба. Один играл в металлургии, один в Виктория. Вот. И они очень профессионально отсудили. И очень строго даже. То есть они, чтобы не было никаких прецедентов, они даже вот в спорные моменты все совещались, то есть чтобы не показать, что у кого-то там какой-то приоритет. То есть очень хорошо отсудили. Они поделили, вот как именно вот для такого формата турнира, поделили поле пополам. И один отвечал за одну половину, второй за вторую. И где-то в центре спорный момент. Они друг другу помогали, совещались. Поэтому уровень судей с претензий не было. Ну, эмоции были, конечно, в финале. Там, проигравшая команда, конечно, возмущалась, там что-то ей показалось. Но это как всегда. Тем интересен футбол, что какие-то споры, какие-то эмоции. Но все это было в рамках правил. Очень интересно было. Скільки часу потрібно було для організації цього чемпіонату? Ну у нас ушло до около чотирьох тижнів. від початку ідеї до організації. Ми об'їздили всі школи Хортицького району посмотрети на поля. Как ни странно, подошло самое больше поле 108 школы. Переговорив с директором, кстати, директор школы, огромное спасибо Валентине Владимировне, пошла нам навстречу сразу. Мы предложили свою помощь, мы помогли подготовить поле к чемпионату. Мы купили сетки в школе, которые потом подарили в конце чемпионата. Мы подготовили поле. Ну, так вот, объехали, посмотрели, сделали листовки, расклеили их, при том, что помогали даже уже команды. Переговорили с судьями, которые судили, переговорили со всеми командами, организовались еще раз со школой, собрались, подумали, когда будет удобная дата. И все, так как вот мы пришли к 2 мая к открытию чемпионата. Сколько тревал чемпионат? Ну, чемпионат тревал со 2 мая по 11. Это было 4 игровых дня. Один день, правда, у нас был перенесен, из-за погоды был. Видишь, видите, какая весна затянувшаяся у нас сейчас. В один день был перенесен. Но ну, так 4 игровых дня и финал. Кто был организатором чемпионата, Крим, Самопомячим? Спортивный клуб Хорта. 108-я школа помогала нам тоже в организации. Поэтому, кстати, спортивный клуб Хорта как раз и предоставил мечи, предоставил сетку в подарок и подготавливали поле тоже. Теперь до найти Кто ж стал переможцем? Переможцем стала команда Металург Запорожья. Это прекрасные дети, прекрасная команда. Команда, от которой я не слышал на поле плохих слов в сторону судей, в сторону соперников которые вели себя, честно, как джентльмены. Поэтому мне, честно говоря, очень сильно они понравились. То есть даже там были у них команды, с которыми они играли в полуфиналах. Были, ну, такие сложные моменты. Парни вели себя очень достойно, очень хорошо. Вот, в принципе, мне кажется, вот есть вещи в жизни, которые вот все заслуженно происходит. Поэтому то, что поиграла именно эта команда, мне кажется, тоже. Они просто заслужили. Они хотели победить, это было видно, это было желание. Они готовились к этому, они переживали. Ну и, конечно, само их поведение тоже как бы способствовало, мне кажется. Вся вселенная им помогла, этим маленьким детям, потому что они были возрастом меньше, чем патриоты Украины, которые были в финале вместе с ними. Ну, за свою команду, может быть, даже опять тренер расскажет, потому что у них там такая интересная Сборная получилась, хоть они большинство из 24-й школы, но много у них и приезжих. Да, действительно, у нас там Костяк составил команду, у нас даже не 24-я, а 91-я школа. Это инициативу подал наш мальчик, который ходит на тренировку, просто ходит в нашу школу, 24-ю школу. Это Ян Кушнеренко. И он это сам звонил организаторам, ему звонили. И я даже не вмешивался, думаю, ну пусть он будет самостоятельным, это ему пригодится 12 лет уже разбираться в этих организаторских всяких тонкостях. И он только мне передавал там организацию, чтобы я помог это все сделать. А так все он делал сам. То есть он собрал ту дворовую команду 91-я школа, плюс наша 24-я воспитанники. И много приехало еще ребят, которых я тренировал раньше, которые по возрасту подходили, которые мечтают о таких турнирах, но у них в селах таких есть там, в принципе, но очень мало. Они всегда рады где-то приехать в город. Это села Лысогорка, Марьевка и Беленькая. Это все Запорожский район. Вот. И с каждого села по одному, по два человека было. И удачно, так я считаю, получилось, что они в первую игру сыгрались между собой, и у них появилось взаимопонимание. Старшие выручали младших. И как-то так получилось органично, может, и неожиданно, но было много хороших команд, но именно что удача улыбнулась нам. И главный приз, мяч со фамилии команды «Металлург», он теперь вот как в хоккее кубок Стэнли, теперь поехал Поселом. Сейчас он гостит в Лысогорке, поедет в Беленькое, в Марьевку, вернется к нам. Ну и так и будет, наверное, все время кочевать. То, что где-то оставить мы не имеем права, это общая победа этих всех ребят. И очень эмоции всех переполняли, все фотографировались. Действительно, я в этот момент я понял, что ради этого стоит проводить турниры, стоит вообще даже тренироваться. Какие амбиции у хлопцев в подальшей футбольной карьере – после этого чемпионатом. Это просто очень сложно. Запорожье очень большой город, и чтобы пробиться в команду мастеров, надо мало иметь способности и желания. Нужно какое-то везение. Ну и опять же огромная конкуренция. Стремиться можно, но они понимают, что, допустим, металлургия не за, не заиграет, но по нашему уровню вполне они могут играть в первой, второй лиге где-то где будут учиться за институт, а там где-то заметит их тренер, как сказал Дмитрий. Очень хорошо это вообще как социально, вот когда вот в команде много людей, вот это все, обстановка внутри коллектива, общение с другими командами, это тоже очень хорошо для жизни, очень пригодится. Что касается еще стимула, то есть многие просто, вот, которые нигде не занимаются, они даже вот подходят, даже им... Завидуют так, вот у них нету, кроме, ну, там, допустим, они ходят куда-то там, английский еще куда-то, но вот так где-то вот посоревноваться, чтобы запомнилось на всю жизнь, вот таких моментов нет. Именно в соревновании стимулы есть, можно там чем-то заниматься, но не будет выхода на какой-то уровень. А вот благодаря таким... Турнирам у них есть стимул вот потренироваться полгодика и вот какой-то новый турнир. Можно заявиться и показать себя, как мы в этом году выступим, какое в этом году место. Человек к этому привыкает и я считаю, что он и в жизни тогда будет стремиться к каким-то высотам. Не будет замыкаться там в компьютере в каких-то там вредных привычках. У него будет стимул не, даже не участникам, так болельщикам, потому что у каждого есть друг, там, подруга, знакомая. Я считаю, что ради этого стоит жить и бороться. Які повідмітили команди конкурентів щодо металурга? Ну я все команди видел, все мені понравились. Первая команда заря это район Воронежская 51-ї школа. Здесь ми играли полностью самых маленьких выпустили. І у них примерно такой же возраст был. Может, чуть-чуть там старше неплохая команда. У них хорошо им видали ще белую форму. И, и зрительно они смотрелись хорошо, и по игре. Ну, нам повезло. То есть, при примерно равной игре мы забили второй мяч, и они немножко расклеились. Хорошо, тренер там поблагодарил за игру. То есть, не было никаких споров с судьями. То есть, хорошее впечатление осталось от этой команды. Дальше нам попалась команда сборной 91-92 школы. Тоже хорошая команда. Тоже, в принципе, культурная такая. И тоже у них были разновозрастные ребята. Ну, старших чуть больше. Ну, в принципе, в рамки они входили, вот 13-17 получилось даже как в футболе дерби такое у нас. Это тоже 91-е против 91-е, только чуть старше, чуть младше. То есть принципиальный матч полуфинал. И в финале очень понравилась команда у нас «Патриоты Украины». Они действительно, как патриоты, они создали массу моментов. И при счете 2-1 они могли сравнять счет. Но просто, я не знаю, в этот день у нас вратарь из Лысогорки, Олег Хижняк, он творил там чудеса настоящие. Они так не смогли больше ему забить. Просто невозможно. в этот день был его. И Олег Хижняк получил еще, я думаю, в основном из этого матча еще приз лучшего игрока турнира. И, на останок ще одне запитання. Як до вас звернутися з приводу наступних чемпіонатів? Ну, с будущими чемпионатами будут э, у нас как э, будут объявления. Можно ознакомиться, либо позвонив по номеру телефона, который находится, зайдя на сайт самопомощи. Там есть разделы по областям. Можно позвонить и спросить просто. Там люди очень вежливо и очень хорошо объяснят, какие будут мероприятия, с какими направлениями связаны. Спорт, экология. То есть, кого что интересует, пускай звонят. Мы только рады всегда слышать. И если есть люди заинтересованы, это настолько еще больше вдохновляет. Конечно, есть страничка в Фейсбуке и страничка ВКонтакте. Там, кстати, есть и фотографии с чемпионатов по футболу и с большинства-большинства других мероприятий, которые мы проводим каждую неделю связанные не только с спортом, с экологией, связанные с круглыми столами, по, что связано с экономикой, с государственной деятельностью. То есть, поэтому, кому что интересно, пускай звонят. Также хотелось сделать анонс вот на ближайшее время в парке Дубовый Гай 17 числа на 11 часов. Это, наверное, будет самое масштабное наше мероприятие под названием «Ярмарка спорту». Что представляет на собой? Это когда спортивные клубы Запорожья, те же самые танцевальные кружки, рестлинг, карате, борьба, то есть все возможные какие-то направления спорта, кружки, которые находятся в разных районах города, будут показывать мастер-класс и презентовать свой спорт, свое направление, то есть тренера, которые занимаются с детьми, просто будут показывать. Это абсолютно будет бесплатно. Десятки будут участвовать в спортивных кружков, поэтому я всех приглашаю в парк Дубовая роща. Всем понравится на эти выходные. Это будет отличное времяпрепровождение. Такого не было в Запорожье никогда это будет просто оптимально прийти в парк, посмотреть, поговорить с каждым тренером, взять у них рекламные листовочки, почитать, посоветоваться, посмотреть и принять решение и ходить и дальше заниматься спортом, быть здоровыми. Футбол серед дворових команд це найкраща гра, в якій проявляються лідерські якості. А окрім того, здоровий дух в здоровому тілі. Всім зичимо перемог. На цьому програма майстер-клас вироблена на державне замовлення. Завершується. З вами були Олександр Пашненко та наші гості, представник ініціативної групи громадського об'єднання самопоміч Дмитро Москаленко та тренер любительської команди Металург при 24-й школі міста Запоріжжя Сергій Ковтуненко. Всім далого дня та хай щастить!